Всем доброе утро, друзья! Ну что, мое путешествие продолжается. Сегодня я направляюсь в Казань. Ехать порядка 400 километров, вроде как. Ну, вот здесь, я полагаю, уже уйдет полный день. Если вдруг я успею туда приехать, и будет хотя бы немножко еще светло, и будут у меня немножко хотя бы еще силы оставшиеся, то я прогуляюсь хотя бы где-нибудь. Вот. Ну, собственно говоря, счастливой дороги мне. Погнали. Фестиваль «Ветер Сибири». Жди меня. Я доеду. Кстати говоря, есть прикольная новость. И очень для меня неожиданная. И максимально приятная. В общем, я же в ВК выкладываю... Ну, я выкладывал изначально запись о том, что я отправляюсь вот в путешествие на фестиваль «Ветер Сибири». И отметил официальную группу. Так вот, они, короче, меня заметили и, ну, начали, ну, короче, репост сделали. Я вот этого вообще не ожидал. Вот это прикольно. Вот это круто вообще. Фух. Ну, я прям заряжен, на самом деле, добраться туда. Я тут подумал и решил, что пора бы купить Панаму, потому что лицо у меня сгорело, будь здоров вообще. В общем, план такой, сейчас добраться до Кстово, это ближайший населенный пункт. И оттуда уже будет проще выйти на автомагистраль и начинать стоп. Что ж, полчаса простоял, 35 минут. Рука отсохла просто. Это вам не на концерте руки вот так держать. Здесь в статичном положении рука, ну, просто отваливается уже. Короче, пока что передохну. Минут 10-15. Вот. А потом продолжим. В Казани это по пути куда-нибудь подбросьте, пожалуйста. Машина, которая остановилась, к сожалению, водитель едет примерно 7-8 километров. Ну, в этом смысла нету. Надо нормальное расстояние брать. Ждем дальше. Уже около часа стою, не меньше. Если точнее, 1:40, даже почти 2 часа. Здрасте, а в Казань по пути куда-нибудь подбросите? Не-не-не, просто по пути куда-нибудь. Хорошо. Ну, застряли мы в пробке несколько километров здесь. Просто. Дорожные работы. И так, как мне сказали, каждый день тут ведутся работы. Но хотя бы не пешком, это радует. Да, ну, короче, настигла непогода. Но проехал я нормально. Я посмотрю сколько и скажу вам конкретную цифру. Ехали мы часа 2, наверное. Это несмотря еще на пробку. Ну, конкретно на улице снимать не получится. Камера, потому что водопроницаемая, а не водонепроницаемая. Ладненько, пойду я в фикс прайс, куплю себе Панаму. Потому что без Панамы худо будет. Хорошо, я дождевик взял, кстати. Ладно, пойду я. В общем-то говоря, и с фикс прайсом облом, потому что из-за дождя где-то упало дерево. И нету света в городе. И фикс прайс закрыт. Жесть. Вот такие приключения бывают, вот такие моменты. Не все всегда идет супер хорошо и гладко. Вообще, нет. Всегда бывает по-разному. Сегодня везет, завтра не везет. Так и со мной. Сегодня меня кто-то везет, завтра меня могут не повезти. Не, ну в любом случае это интересно. Я не знаю, у меня никогда оптимизм как-то не падает из-за плохой погоды или каких-то моментов, когда что-то не получается. Я все равно продолжаю двигаться.
Вот. Просто когда есть цель, и ты знаешь, к чему ты идешь, то здесь, в принципе, все равно, по большому счету, что происходит. Вот. Главное, что я могу идти, как минимум. Вот. А все остальное пустяки на самом деле. Ну что, друзья, у меня для вас несколько новостей. Начнем с хорошей. Я купил Панаму. С не особо приятной — это дождик. Вернемся снова к приятной. Я в Чебоксарах проездом. Время 8 вечера, и я думаю, как же мне добраться до Казани. Потому что дождик, стопить, даже в дождевике не вариант на самом деле. Я просто могу на всю ночь застрять, как бы, и толку от этого может не быть. Короче, надо подумать. Ну что ж, друзья, можете меня поздравить, я в Казани. Да, пришлось прибегнуть к таким более крайним мерам. Из Чебоксар до Казани я добирался на Блаблакаре за пару сотен рублев. Потому что дождик на улице лил так сильно, что я не хотел рисковать здоровьем и стоять, ловить тачку под дождем. Поэтому чуть-чуть схитрил, но зато я в Казани. Я весь день сюда добирался, но я здесь. Типа 11 часов вечера. И я вот думаю, а что же мне делать? Пойти просто заселиться и с утра пару часиков прогуляться здесь уже? Либо сейчас погулять. Но сейчас темно. Типа я поснимать нормально ничего не смогу все равно. А утром есть вероятность, что будет нормальная погода. А сейчас, если дождик опять пойдет, то это опять до свидания. До свидания, контент. Ладненько. Наушники в ушах. Играет Цой. Всем рок. Разберемся, что делать дальше.